Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Иван Потапов и Елисей Бурмин. Здравствуйте. Сегодня мы с вами поговорим об альтернативном сценарии глобализации, предложенном миру русской цивилизации. С докладом об этом 28 февраля сего года выступил Александр Русанин на ежегодном итоговом заседании Президиума Академии геополитических проблем. Западный глобальный сценарий – это управление обществом с помощью денежных рычагов посредством финансов. Человечество объединили на потребительском принципе, но этот проект ведет биосферу к экологической катастрофе. Совершенно верно. Если лет 40 назад люди жили еще во времена дефицита, то сейчас товаров производится гораздо больше, чем люди способны купить. Ученые подсчитали, что чтобы поддерживать уровень жизни, на котором мы сейчас находимся, людям достаточно работать 1 час в день или 1 день в неделю. Чтобы продолжать удерживать население в финансовой узде, производители договорились о принудительном устаревании товара. Ресурс работы автомобилей занижен 5-10 раз. Если раньше стиральные машинки и холодильники делали так, что они работали лет 50-40, то сейчас этот ресурс составляет 5-7 лет. Подобный подход стремительно уничтожает ресурсы планеты, а угрожающие разросшиеся свалки по всему миру разрушают биоценозы. Если так дальше пойдет, через 5-10 лет пластика в океане будет плавать больше, чем живой рыбы. Уже сейчас из-за пластика стремительно умирают морские животные. А когда пластик начнет разлагаться, может быть, рыбы в океане все вымрут, потому что пластик, разлагаясь, становится токсичен. Насколько я понимаю, владельцам международной кредитно-финансовой системы тоже хочется жить не на помойке, а на чистой зеленой планете. Да, совершенно верно. Да, капитализм себя исчерпал. Его уже демонтируют. Резкое снижение производства и потребления жизненно необходимо для спасения биосферы планеты. Если этого не предпринять, человечество просто погибнет в изменившихся биосферных условиях. Сегодня эти процессы отчетливо видны. Коронавирус обрывает производственно-потребительские связи, помогает отработать систему управления при цифровой экономике. Доллар отвязывает от нефти. Идет плановый и управляемый процесс схлопывания мировой экономики. Куда же ведут нас глобальные элиты? Какое теперь рабство они придумали вместо финансового? Все свои капиталы и основные ресурсы они внесли в создание системы цифрового контроля, чтобы контролировать человечество уже не с помощью финансов, а через электронные системы, с помощью социального рейтинга. Денег в этой системе контроля может уже даже и не быть. Их может заменить единый социальный рейтинг, предоставляющий гражданам за лояльность в системе доступ к различным уровням системы жизнеобеспечения. Все это будет контролироваться посредством искусственного интеллекта. Преимущество электронной системы контроля в ее отдельных фрагментах уже в ближайшее время будет показано на примере отдельных стран мира, где благодаря электронной системе контроля существенно будет уменьшаться преступность, коррупция, терроризм и тому подобное, потому что каждый человек в этой системе будет находиться под тотальным контролем. Финансовый капитал переводит управление на электронный концлагерь для всего человечества. В китайской конституции уже первым пунктом внесли, что цель Китая – создание человеческого сообщества единой судьбы. И эта единая судьба для всего человечества – это единая компьютерная программа, которой хотят подчинить всех людей под наблюдение искусственного интеллекта. Нам внедряют социализм нового типа. Это неотроцкистский проект превращения всего человечества в единую корпорацию с тотальным контролем. Для ура-патриотов, ратующих за восстановление СССР, сегодня готовят ловушку, китайскую версию социализма. Это электронный концлагерь, в котором будет все то, о чем нынешние марксисты мечтают. Бесплатное образование, бесплатная медицина, бесплатная коммуналка. А уровень этого образования и медобслуживания в электронной тотальной системе будет зависеть, конечно же, от социального рейтинга. У тех, кто лоялен системе, он будет выше. Ну а у тех, кто будет ей неугоден, образование или медпомощи может даже не быть совсем. И тюрьм не надо будет. Просто отключить неугодного от электронной системы. И все. Да, Иван, это общество лжечеловечности, где будет осуществляться, по сути, расчеловечивание людей. Если ты помог человеку в беде, если ты даже просто приблизился к человеку с низким социальным рейтингом, или общаешься с ним, рейтинг твой тоже понизится.
Получается, люди будут руководствоваться в своих поступках не понятиями нравственности и добра, а только лишь соображениями прагматичности, подавляя все добрые чувства и страха потерять рейтинг. Международные банкиры, которые эту систему сейчас создают, будут находиться над ней. Они будут программистами этой системы, которая будет контролировать через искусственный интеллект всех людей на планете. Тогда люди вовсе перестанут развиваться духовно, потеряют всякую ответственность. Ведь за них все решили, и им не предоставили свободу выбора. Говоря о системах и методах управления обществом, хочу заметить, что система контроля бывает двух типов. Внешняя система контроля и внутренняя. Внешняя система контроля – это контроль через финансы или электронные чипы. А внутренняя система контроля – это когда мы управляемся через внутренние ценности, мораль и нравственность. Получается, когда люди ориентированы на внешние ценности, которые продаются за деньги, они переходят под внешние системы управления. А когда люди ориентированы на внутренние ценности, они управляются внутренними ценностями. Долг, совесть, достоинство, честь. Иван, Россия в концепции общественной безопасности уже предложила миру альтернативный сценарий глобализации. Это общество человечности, где страсть к потреблению будет заменена потребностью к духовному саморазвитию, где каждый человек будет раскрывать свою индивидуальную природу на уровне личной ответственности. Западный глобальный сценарий – это экономическое рабство. Китайский глобальный сценарий – это электронное рабство. Русский глобальный сценарий – это общество справедливости, общество свободной ответственности каждого за процветание биосферы и всех населяющих ее народов. Невозможно загнать в рабство внутренне свободного человека, живущего по совести и занимающегося саморазвитием. Что ты выбираешь? Рабство или свободу? Личную ответственность или электронный контроль? Это задача, которую каждый человек решает самостоятельно. Да-да-да. Кто ты? Маленький человек, у которого во всем виноват Путин? Или ты способен на саморазвитие и можешь взять на себя хоть малую долю ответственности за объемлющую структуру? Иван, каждый человек должен сделать выбор, как жить дальше. Поступать в соответствии с совестью, с Богом внутри себя. Или безнравственно свалить ответственность за свои поступки на кого-то другого. Русский сценарий будущего оглашен. Теперь как никогда важен выбор каждого. До скорой встречи, дорогие друзья. Увидимся.